Айоти і мерседеси для ізбраних інвалідів без акцизів пошлин і налогов. Вона може отримати подарований автомобіль, який визнається гуманітарною допомогою. Має ще бути а, дар чили донора. Тобто, це а, ну не може просто людина поїхати за кордон і просто привезти автомобіль. Гуманітарна схема, яка баровує бюджету країни на сотні мільйонів. Схема всеукраїнського масштабу, процвітаюча во всіх областях. Вам И... требуют не факты, значит, вы их отрывали. Ну что ну вы, вы выпрацовываете вы свои хлебные, вот ножками, вот, все-все. Автомобиль могут подарить иностранные благодетели инвалидам, но в реалиях нашей страны только избранным инвалидам из за отдельную плату. Только за три года подарено 888 иномарок, а по нашим подсчетам в общем в Украине таких автомобилей может быть до 4,5 тысяч. Вы, вы в рабочий час врываетесь в кабинет я и не, и Если вы желаете, сейчас вас проведут так, как А в это время остальным инвалидам нечем добраться даже в аптеку за лекарствами. Там у меня один сосед был, меня возил на базар, сам едет, и так само. Он умер, нема. Знакомьтесь, 80-летний пенсионер-инвалид с детства. Болеет астмой. Старая сломанная Таврия стоит в гараже мертвым грузом. Некому отремонтировать, ну и подарить почему-то никто не хочет. Вот такое дело. Так бы хоть бы прыгнул бы до магазина, все, но, но ремонт. А без тормозов вообще не разрешают. Пока десятки тысяч инвалидов годами безрезультатно ждут обеспечения государственным Ланосом, избранные умудряются получать роскошные машины из-за границы. И нам удалось разыскать этих счастливых, которые не платят в казну огромные суммы. Ну цьому отримують от щедрих дарувателі новенькі авто. Людина, яка подарувала вам автомобіль, дарує автомобілі по, по всіх областях іншим людям. Прекрасно. І добре, і добре, давайте будемо радіти. Вас хворий. Будемо радіти, тому що я не мав можливості собі його купити, придбати їм То В чому стоїть питання? В чому стоїть? питання? просто назвіть людину, яка вам подарувала. <сум> не хочу і все. Одиозные судьи, начальники гоструктур, чиновники, политики, родственники депутатов и заведующие больниц. А что вы именно у меня? У нас такие бага, говорят, таких есть. а что вы именно у меня? И на десерт. Функционеры партии регионов. На той час стоило 230 тысяч э, гривен. Ниссан. Н, э, э, Ниссан, экстрел. Ниссан. Когда купили, то уже куплена. Счастливые владельцы не могут назвать даже фамилии дарителей. Знаете кто донора? Вы знаете, кто вам подарил? Конечно, нет. Не знаю. Конечно, нет. Вы не знаете это? Нет, конечно. Через сайт он вышел я на меня. Нахер я знаю. Я там помню. Вся подноготная мошеннической схемы. Назовем ее... Це чи якось іншим чином, через якого зручно дарувати. Насправді, я думаю, що в, основні, в основній масі ці транспортні засоби придбаються. На цих людях а, можуть бути десятки, а то й сотні автомобілів вже везене. І явка з павіни от воєнного руководителя. Буду говорити, так, дав гроші для того, щоб мені купили машину. Я буду говорити так, воно рахується, що мені її подарували. Я заплатив за неї 15 тисяч євро. Наша съемочная группа узнала, кто подписывает договоры и дарения на автомобили, и отправилась на их поиски в страны ЕС. Понятно, что можно сказать и... Ну, хорошо, я ничего не буду говорить, потому что я при камере вообще ничего не хочу. Не знаю, вы в микрофонах и так дальше, и так дальше. щедрые благотворители, вовсе не богатые олигархи, а мелкие предприниматели и перегонщики автомобилей. Вы не помните, что вы подарили Мерседесу? Просто... Не помню. Не помните? Вивірте, ви знаєте, скільки я машин колись раніше треба було просити. Що то ж за шофера, то приїхати, то приїхати відвезти. А просили вас підписати до новодарванні? Але то як просили? Та я йшов до нотаріуси і офіційно то робив. А в Крохотном селі на несколько десятків домов ми розіскали чемпіона по даренню авто. Хоч і немов, він українець чугожівка авто і якось так. Привозив, я то ніби дорогу, якось то так було. А то не ваші самоходи? Ні. Ja dumę, że pana samochody były! Nie, nie! Był. Nie. To, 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 to. nie, ja nie miał żadnego samochodu, ja tylko napisał, że ja niby darował. а то не был мою самоходу. Десятки автомобилей он подарил по всей Украине. Я думал, что пан Майя только самоходу Митсубиши, цитруены. Не, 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 уже я не уже знаю. А, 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 пан э, в, в нотариуса посвечил же подарок да, для так, чего? Так, только так, так, чтобы ту на границе не платить каких там... Шло, Сенсационные признания, эксперименты и избранные владельцы гуманитарных авто премиум-класса. В то время как десятки тысяч инвалидов не имеют от государства даже инвалидной коляски. Сегодня мы расскажем о схеме всеукраинского масштаба, в результате которой в бюджет не поступают сотни миллионов. Участвуют в ней чиновники, государственные служащие, военные начальники, заведующие больниц, родственники депутатов и политики. Согласно законодательству Украины, инвалиды имеют ряд льгот. В частности, они могут получить из-за границы иномарку без уплаты пошин, акцизов и налогов. Но не все категории. Если на Хмельниччине 106 тысяч инвалидов в целом, в всех категориях, да, это и войны, и загального захворения, то э, до 5 тысяч усіб только имеют право на отримание автомобиля через органы социальной защиты. Есть определенный перечень болезней, к примеру, опорно-двигательного аппарата. Люди с такими диагнозами могут воспользоваться этим правом. Відповідно до медичних показів, які встановлюються медико-соціальними експертними комісіями, вона має підставу для того, чтобы її в департамент зарахували на облик. Процедура достаточно долгая, и документы должны пройти много инстанций. Человек непременно столкнется с докторами и комиссией МСЭК, пенсионным фондом, и только после этого с органами социальной защиты населения. Для того, чтобы привезти автомобиль за кордон, вернуться в управление праці и социальной захисту он за місцем проживання. Департамент социальной защиты дает дозвіл на везення гуманитарного автомобиля. Во всей схеме есть один ключевой важный момент. Чтобы получить на марку из-за границы, не заплатив двое или втрое больше налогов, пошлины и акцизов, этот автомобиль инвалиду должен кто-то подарить должен быть э, дар или донора. То есть э, ну, не может просто людьми поехать за кордон и просто привезти автомобиль. Конечно, логичная постановка вопроса. Человек по состоянию здоровья нуждается в авто. Ведь он с ограниченными возможностями. И денег нет. Существует много международных благотворительных фондов, общественных организаций и учреждений, которые способны оказать гуманитарную помощь. А вот если же инвалид имеет деньги, чтобы купить за рубежом Toyota, Mercedes или Volkswagen, то, пожалуйста, уплати в казну налоги и отчисления. Основные документы для дарование за кордоном лу́дины, які дарують цей автомобиль. Наша съемочная группа объездила Тернопольскую, Хмельницкую, Ивано-Франковскую, Львовскую и другие области. Мы разыскали тех счастливчиков, которые, получая шикарные автомобили, не платят ни копейки в бюджет страны. И поверьте, это вовсе не простые люди. Наши журналисты нашли за границей и тех, кто якобы дарит судьям, чиновникам и начальникам Тойоты, Вольцвагены и Мерседесы. Кто они и почему сотни миллионов не попадают в бюджет? Это Виталий Лисовый. Всю жизнь работает на государство. Он один из рекордсменов пребывания на ключевых руководящих должностях. С 98 року очолил объединение Хмельницкий лист, так оно тогда называлось. А сейчас областное управление лесового там лесового господарства на этой посаде працюет уже 18 лет. Умеет человек со всеми найти общий язык. Вы только представьте, поменялось 4 президента Украины, 11 губернаторов области. Прошла волна люстрации, а Виталий Митрофанович все так же бессменный главный лесник Хмельничины, еще и политик. Я уже больше 15 лет депутат областной рады, 9 лет я уже член областной державной администрации. Виталий Лисовый заботится о своем имидже. Перед началом съемок он несколько раз переодевается, чтобы рубашка подходила к форме. Керевник сегодня на, на, виду. Вот. Он должен быть, прежде всего, и сам скромный, он должен и, свое и, и жизнь свою открываться. Главный лесничий области иллюстрацию прошел удачно, наверное, из-за упомянутой скромности. Ведь в декларации, поданной на проверку в Государственное агентство лесных ресурсов Украины, в разделе «Собственный транспорт» скромно поставил прочерк. Возможно, не хотел, чтобы кто-то узнал, что такой солидный руководитель взял и не уплатил в бюджет кругленькую сумму таможенных пошлин, налогов и акцизов. Но на самом деле у господина Лисового есть Volkswagen, пригнан из Германии, гуманитарный, от благотворителя. Такое удовольствие сегодня потянет почти по 300 тысяч гривен. Кто из у нас людина? Ну а дальше скромный руководитель затянул веселую сказку. Нас выкидается в сайте. Выкидается в сайте Я стою на очередів на машину, на інвалідську машину. Якщо знаходиться донор, який мені може подарувати, я на сайті я свої матеріали. Там багато у нас на сайті, у нас інвалідів, там тисячі. А да. ви знаєте того донору? Ви знаєте, хто вам подарував? Звісно, ні. Не знаю. Ви не знайомі з цією людиною. Ні, звісно. Незнайома людина вам подарувала. А да. по да, він, він вивчив мої документи і подарував як інваліду. Да. Неувязка этой сказки в том, что господин Лисовы не смог ни назвать сайтов, ни сказать, как их искал. И это неудивительно, потому что их, в принципе, не существует. В инвалидов, инвалидики стоят на запасочной автотранспорте. Ей в открытом доступ? фанский театр, знаешь, это лекарское пианистике. Но конфиденциальная информация, потому что у нее каждая леди находится разглашает то, что у нее инвалидом. Местный, нет, но мы понятно, что мы с ним познакомились через сайт, он вышел на меня, ахерезно, там подружал. І ви навіть не знаєте, як ви знайшли ту людину, хто вам її подарував ту машину? Ні, ну як я не знаю. Я, звісно, знаю. Назвіть прізвище людини. Не можу. Я забув. Я забув, у казаті Volkswagen, точніше, от атлістраційної провірки. Я ще ним не користувався. І коли мені довелося писати в декларації, я дійсно його не вказав декларації, оскільки в декларації, декларації те, що я придбав за свої кошти, оскільки я за свої кошти не придбав, а він був мені дастний. Потім, коли ми це все діло выяснили, Я дал уточную декларацию, уточную декларацию, и кем оказался автомобиль. Сказочник господин Лисовой еще тот, ведь на сайте Государственного агентства лесных ресурсов в разделе «Очистка от власти» до сих пор находится документ со скромным прочерком в графе автомобилей декларанта». А вот и еще один счастливый обладатель автомобиля – судья Петр Черепи. У него машина престижной марки «Мерседес Бенц», пригнанная из Германии. Господин Черепий также не заплатил за эту машину ни копейки после акцизов и налогов. Для принятия решения по заяве суд выдаляется в нарабшую темноту. Есть у судьи домик и в старой Гуте, недалеко от государственной резиденции президента Украины. Интересно, что земельный участок нашему герою тоже подарили. А еще господин Черепи хорошо знал судью колядника Игоря Зварыча. После разоблачения последнего в доме семи Черепия проводили обыск, но руководитель Ивана Франковского админсуда и здесь вышел сухим из воды. Прокуроры расследовали, расследовали и пришли к выводу – не виноват. Взяток Зварычу не передавал. Но во время революции достоинства общественность при Карпате в этом усомнилась. Объективным и честным украинским правоохранителям особо и не поверила и взялась иллюстрировать черепия. Пикеты, суда, митинги под домом. Мы слезли в интернете материалы допыта суды, судьи Зварича. Помните, такие засевальные Засевал, засевал, потом сел в тюрьмы. Вот человек, который через некий час до меня на работу снова приехал Петро Миколаевич. Я помню, что по документы в справе гранитного карьеру, до административного суду. И він просит его за из тысяч долларов. Но Петр Николаевич сумел сохранить мантию. Мы показали все эти детали не случайно, для того чтобы наглядно продемонстрировать: Личности: с какими связями и какой биографией берут участие в схеме, где украинский бюджет теряет миллионы. Так вот, судье Черепию подарили Мерс. Но кто этот щедрый человек, наш герой, упорно называть, не хочет? Не компроментуйте мене, тому що я сьогодні займаюся питаннями розгляду справ. І прошу, ну яка вам від цього користь буде? Яка? Мішель? Яник? інші, я вам багато назву, але у вас є документи. Не компроментуйте мене, не компроментуйте. Це з добре столь більшою щедрость душі іностранців. почему-то упорно не хотят вірити правозащитники. Звичайно, це все фікція. Іноземці не дарують такий автомобіль. Цей автомобіль на звичних ринкових умовах купляється за кордоном. Стоїть отметити, формально іномарка дариться департаментом соцзащити обласних госадміністрацій. Ну якщо формальним владельцем є департаменти соцзащити, може ли така іномарка бути забрана у інваліда? Правильно я розумію. За останні там, наприклад, тричі чотири роки жодного автомобіля департаменту соцзахисту не повернули взагалі ні жодного та мобіля за який період. Щоби таможенники пропустили автомобіль на території України, потрібно предоставити договор дарення. Тому у них є списки донорів. Таке саме, може, називаємо э, псевдодонор, чи чином, через якого зручно дарувати. Насправді, я думаю, що в основній в основні маці ці транспортні засоби придбаються тими чи сім'ями цих інвалідів, чи э, інвалідами. І через ту людину просто. Мнение таможенников разделяют и правозащитники. Певным чиновникам, высокопоставленным, которые имеют вклад тут, в Украине, она позволяет вообще ничего не платить державі. Не верите? Вот вам явка с повинной. Это полковник Вооруженных сил Украины Юрий Вязинцев. Он возглавляет военную кафедру Ивано-Франковского национального технического университета нефти и газа с 1997 года. Он настоящий военный, тактичный и дисциплинированный. Не то, что наши предыдущие герои. Знаємо, що у вас є автомобіль Toyota Wanці 2012 року. Так. Глядачів дуже цікавить, звідки у вас цей автомобіль. Буду говорити так, дав гроші для того, щоб мені купили машину. А дорога вона це... Скільки ви заплатили? Будемо говорити так, воно рахується, що мені її подарували. Я заплатив за неї 15 тисяч євро. Вот это мы понимаем. Полковник без всяких там этих. Не помню, кто подарил, а для чего вам. Купил, да и все. Заплатил посреднику деньги, тот пригнал Тойоту и дал договор дарения. Ну а то, что в бюджет Украины не попала кругленькая сумма, другой вопрос. Цены я куповал. Я дал люди не в Сама машина кушаю 13 тысяч. 13 тысяч мне сдается 36 евро. Я дал за цену чтобы мне привезли 15 тысяч. В интернете можно найти множество посредников и сайтов, где предлагают услугу. Пригнать и оформить автомобиль на инвалида. 3000 гривен и вам подскажут, что и как по документам. А вот за 1500 евро берут на себя полностью организацию всего процесса. Вы только выбираете за границей автомобиль. А дальше уже работают посредники. И договор дарения у вас в руках. У нас документально мы не видим того, что цей автомобиль купил купил цей инвалид мы бачимо договор дарчий нам стало интересно сколько же всего иномарок подарили украинским инвалидам на наш запрос министерство соцполитики дало ошеломительную цифру перечень лиц просто поражает медики заведующие больниц начальники подразделений пенсионного фонда, руководители структур в системе соцзащиты. Именно те, от кого на разных звеньях согласований и зависит получение инвалидами гуманитарной иномарки. Например, Volkswagen Passat 2012 года выпуска подарен Анатолию Левицкому. Это заведующий стационарным отделением Драгобычского противотуберкулезного диспансера. Кто в прошлом году расщедрился на такую недешевую машину? Я 30 лет дарую людям добро. Їх запитайте хворих, скажімо так, чи то ви них хтось має претензії. Може хтось хотів мені, скажімо так, врешті-решт добру справу подарувати. Вам хтось з хворих подарував? Це не суттєво. Шановні, вибачте, я зайнят. Все, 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 все. Ну, ви, я вибач, вас прошу. не наш, хто вам подарував. А На що вам то? А що вам то? Я вам сказав, що я переподатковою чистий. Я розумію, але все, людина, яка вам подарувала, автобус. Автобус. людина, яка подарувала вам автомобіль, дарує автомобілі по, по всіх областях іншим людям. прекрасно. И дом, Давайте дом. будем родить. Что ж, давайте радоваться, ведь жизнь медика удалась. Вот прекрасный дом на 137 квадратов, рядом еще один тещи и автомобиль в подарок. Только вот в таможенной декларации и договорах мы так и нашли донора. К удивлению им оказался не какой-то благотворительный фонд или общественная организация. Гарри Лехман, человек из маленького немецкого городишки Лар. Тут же есть одноименная компания, которая торгует поддержанными автомобилями и плодотворно работает с Украиной. Иностранцы, которые согласно документам дарят иномарки украинцам из десятка стран. Литва, Румыния, Латвия, Испания, Италия, Франция. Нольвіна доля приходяться на Польщу і Германію. Невеличке село Хурко всього лише за 10 кілометрів від кордону з нашою державою. Саме тут мешкає пан Пьотр Насталь, який дарує десятками автомобілів у різні області України. Це село ще менше предыдущого. Здесь всего лише одна улица. Ідем к человеку, який ну точно должен бути олігархом. авто, привозів, так, Чивожів. Я то ніби дорогу, якось то так било. А, то, то не ваші самоходи були? Ні. А, то я думав, що пана nie, самоходи nie, були. Ні, то, то, то... ні, я не мав жодного самоходу, я тільки написав, що я ніби дорогав. Ну от ті здрасте, десятки, десятки автомобілів він якоби подарував по всій Україні. Де ті самоходи брав? То його самоходи? Так, він тут привозив їх. А, а він їх купував десь, ці самоходи? Я? Ні, ні, він, він. Він купував, привозив десь, Німець, чи щось, там, не знаю. Ну я думав, що пан має тільки самоходу Міцубіші і Троєни. Ні, ні, жодно, я не вже жодного. Пан в нотаріуса посвідчив вже подарував tak, для чебу. Так, так, тільки так, так, щоб тут на границі не платити якісь там сло чи що це є. В то время как десятки тысяч инвалидов не имеют от государства даже инвалидной коляски, избранные получают из-за границы роскошные автомобили. Не платят за них в казну, налоги и пошлины. От этой схемы украинский бюджет недополучает сотни миллионов гривен. Зато у собственной касты счастливчиков жизнь удалась. Вы вы в рабочий час.